Добрый день, пришли мне такие накладочки на джойстик. Решил снять маленький обзорчик. Черный и синий. Вроде как подходят для всех. Я бы уже брал, они одинаковые для PlayStation 4 и для PlayStation 3. На вид такие жестковатая резина. Пластик такой вроде мягкий, вроде жесткий. Очень удобные у меня такие были. Мне понравились. Надевается легко. Смотрится. Так что вот так вот. Очень удобно по сравнению с родными, что вместо них, которые очень неудобные. Эти не скользят, все четко работает. Так что кому надо, заказывайте. Стоят они в магазине Гербес 50 центов за пару. Ну, в смысле, один комплектик. Но вещь хорошая. Как многие говорят, что стираются стики. Так что вот так. Берите, не пожалеете. Они там большой выбор цветов. Наверное, штук 10.